Здравствуйте, друзья! Я сегодня снимаю вот такой кошелек. Вот такой. Посмотрите на ее. Вот это, посмотрите. Сделано из рук. Вот это сделать легко. Надо вещи, материалы, надо бумага, капроновые листья, вот капроновые листья тут, и скотч, и можете наклейки взять, и вот эту напишите имя, и все. Вот это белые листья, и на тетради листья можете взять, и вот такое красота получите. Вот такое я сделала из рук. Но она может быть нелегко. Вот эту, чтобы закрыть, надо сделать вот такую дырку, но это сложно, чтобы вязать капроновые листья. Но я сделала. Если вам нравился видео, поставьте лайк. Если вам не нравился видео, руки вниз. И всем пока. Поставьте лайк такому кошельку. Пока.